Kia Sportage приехала, то есть привезли. Но потом нам надо в любом случае проверять, диагностировать надо. Вот, как бы завели, просто мотор грохает, шумит, шершит. На все, короче. Ну вот, результат, дефектовка наблюдается. Заклиниваешь редукционный клапан масляного насоса. Клапан редукционно заклинено. Значит, здесь подача масла отсутствовала. Не было подачи масла. И продолжал, ездил дальше. Расплет валов, задир, шейку. И здесь еще кусочка прилепило. Максимальный задир, износ. Самого муфта я не дам гарантии. Почему? Потому что если без масла ездил, значит стружку попали, высасывали. Они моментально высасываются. По блока цилиндров. Задир, первый цилиндр, вторая, третья, вот она, четвертый. Короче, блок цилиндров, замена, либо шурблок. Мы это посмотрим. Коленвал провернула шатунных вкладыш. Второй, третий, а четвертый вообще повышенный износ. И здесь то же самое. Вот она, первая. Вот. Если провернула вкладыши шатуны, мы шатун меняем. Почему? Потому что нижняя головка отверстия шатуна другого размера. Так что рисковать мы не будем. Будем заказывать все новые. По группе. Поршневой группы тоже под замену. Регулятор, клапан, фаза. Свети. Смотрите, сколько накапливалось здесь, где сетка, стружки. Вот он. Вот. Так что это под замена. И здесь то же самое. Просто не прилепили. Гарантии не будет. Мы меняем. Я приговариваю. Здесь еще гидрокомпенсатор я не могу вытащить. Почему? Потому что от масла подачи-то не было. Сухой работал. Из-за перегрева они прилепили, залепили. Так что вытащить я не смогу. Ну, придется все 16 штук гидрокомпенсаторов будем заказывать. ГБЦ. 100 пудов будет замена новая. Почему? Потому что расплет-вал, постел задран, задир, значительный задир, постел расплет валов и самого валы. Что там еще? Это я говорил. Тут еще проверил эллипс на третьем цилиндре 0,7 соток. Вот она. 0. Вот. Где возвращается, вот обратно стрелку, там точка. Вот она. Вот. 0,7 соток. Это у нас поперечные со стороны поршневой юбки. Теперь продольные проверим. Продольная у нас получается. Ого, нормально. 3 соток. Ну, там около 4 соток. Это как бы допуск. Но все равно у нас само отверстие не круглое, овальное. Потому что поперечная у нас 0,7 соток. Получается, правильно? Значит, не круглая. Вот. Вот так. И как-то так. Так что, ребята, не только здесь задир, тут еще эллипс. Значит, эта машина ездила. Значит, стуки были раньше. Он ездил. Пока не стало. Вот.
Ну, это как бы нам, это все как бы мы не имеем права, это как бы как он ездил, чего, что, ну, вот как бы это не наше дело. Теперь чего? Будем заказывать ГБЦ новый, коленчательный вал, поршневой группы, шатуны, блок цилиндров, насос, масляный насос, они с крышками идет передний, да, передний, распредварло, муфты свети, ну вот как-то так. Так что, ребята, большой ремонт. Kia Sportage 2-литровый MPI. Ладненько, всем пока, спасибо.